К нашему эфиру присоединяется Николай Маломуш, генерал, бывший глава службы внешней разведки Украины. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, Доброе утро. Слава Украине. Героям слава. слава. Давайте начнем с операции вооруженных сил в Курской области. Вот слышали мы заявление президента. Украинские защитники продвигаются и по данным генштаба, украинского генштаба под контролем уже более 90 населенных пунктов. Как вы оцениваете такие темпы, насколько тяжело их держать? Ну, в первую очередь мы говорим о том, что проводим новую стратегическую операцию, которую враг не ожидал, поэтому первые дни, конечно, продвижения были очень активные. Теперь враг пытается создать резервы, подтянул именно из глубинки России, с ряда направлений Ведутся боевые действия, это Харьковское, Запорожское направление, Киениградская область, поэтому э, темпы э, наступательных операций снизились. Вот, Но мы в любом случае продолжаем, э, конечно, э, выходить на более четкие рубежи в плане контроля ряд э, коммуникаций, это в первую очередь трассы, связанные с э, Суджой и ЛГО. Э, дальше мы ориентируемся на более широкий захват ряду регионов, которые сейчас враг концентрирует как ударные группы. Тут очень хорошая схема взорвана три моста, которые именно действительно создают предпосылки окружения, группирования до 4,5 тысяч человек. Ну и, конечно, это продвижение глубь России по всему сектору до 35-37 километров. Вот это конкретно. Мы 3-5 населенных пунктов ежедневно берем под контроль создаем более мощную буферную зону в этом регионе. Поэтому темпы, да, снизились, но продвижение ежедневно есть. Мы уже контролируем более 1250 квадратных километров. Это еще дополнительно несколько десятков километров за два дня. Это также успех. Но вражеские войска подтягиваются. Часть авиации и боевых сил сняты. Сейчас его яро, поэтому уменьшено, конечно, там количество э, нанесения ударов. И сейчас наносят удары они уже кабами по российской территории. Вот э, такие действия ну, террористического характера отношения дают свои. Пытаясь нащупать наши, э, конечно, э, части. Но мы имеем систему и противовоздушной сейчас обороны, которая перемещает вместе с войсками ударные, зенитные э, системы, включая индивидуальное использование, как ИГЛА и другие системы, поэтому э, противодействие э, войскам противника есть. Но уже нет широкомасштабных э, прорывов, э, так как э, есть заслоны вражеские, особенно направление Курска, направление Курской атомной станции. Вот. Но мы в них ставим задачу сегодня захвата станции, тем более мы соблюдаем международные э, нормы в отношении ядерной и энергетической безопасности. Поэтому можем только э, продвигаться далее и огибать эту станцию в плане э, возможно, такого удаленного контроля. Вот. Ну, в данный момент я считаю, что э, мы э, более стабильно контролируем ситуацию с небольшими э, как бы, э, продвижения вперед, но создаем зону защиты. То есть окапываемся, создаем более мощный укреп сооружения для того, чтобы держать позиции там, где уже враг начинает э, ощутимо э, задавать удары или продвигать уже большие сказать, подразделения своих войск. Я думаю, что в данный момент э, первая задача э, о нейтрализации войск противника, взять под контроль логистику, которая угрожает нашим э, территориям, в первую очередь Сумской области, в плане продвижения, в плане нанесения ударов, мы сделали. Вторая составляющая создания буферной зоны, которая бы перекрывала часть границы, где враг может наступать. Ну и третья составляющая, конечно, это э, дальнейшие удары уже с территории нами контролируем по войскам противника с целью оттягивания их от тех резервов, которые должны быть направляться на Покровский, на Краматорский, на Торецкий напрямок. Поэтому, я думаю, в ближайшее время в любом случае россияне не будут иметь таких больших резервов, чтобы усиливать атаки на востоке Донецкой области.